Fiecare cu superstițiile sale, chiar dacă în tradiția populară și până astăzi oamenii încă mai cred că bufnițele sunt prevestitoare de nenorociri, Alexandru Cernăvski este cel care vrea să demonstreze contrariul. A adăpostit în oficiul său două dintre aceste păsări nocturne. Și asta nu e tot. Locul de muncă pentru Alexandru este ca o a doua casă. Tânărul a reușit să facă din el și un adăpost pentru mai multe animale de companie. Pentru unele chiar a pregătit și camere de locuit. У нас несколько сов. Вот это Лёля, она как бы самая медийная у нас и самая такая, как бы она работает с камерой, видите, она спокойно сидит. Она у меня, по-моему, третья либо четвёртая. Буфтințele se pare că nu au ajuns din întâmplare la el. Alexandru avea o pasiune pentru aceste păsări și într-o zi cineva i-a bătut la ușă la propriu și i-a adus una, doar că avea o aripă ruptă. Просто привезли, говорят, вот я знаю, там занимаешься совами, держи, лечи её. Я как бы, я не знаю, что делать, но я забрал. Теперь я как бы, она всю зиму прожила у меня, я вставил крыло, все окей, выпускаю, она не улетает. Alexandru a mai adăpostit aici două pisici și doi papagali. Fiecare dintre animăluțe are și o istorie aparte, cum a ajuns la inima stăpânului său. Dar cea mai emoționantă este povestea cățelușei Molly, cu care este de nedespărțit acum. Vine, pleacă, doarme cu ea mereu. Мы нашли ее на мусорке, и у нее нет глаза. Я не знаю, что произошло раньше с ней. Cu siguranță aceste ființe minunate își adore casa la fel cum am îndrăgit-o și noi. Alexandru a creat o atmosferă impresionantă de creativă în fiecare colțișor și prin fiecare obiect pe care îl găsim în interior. Мне очень близка по духу вот такая вот ретро обстановка. Именно дома, как дома. Picturi, scaune, lustre, chiar și o colecție de fiare de călcat. Toate sunt adunate cu grijă din vremuri de demult. Здесь есть книги, история искусств, 80 лет, 70 лет, вот этой больше 100 также. И много вот это вот ручная работа. И каждый момент он здесь как произведение искусств. Nu este de mirare că aici, în fiecare zi, se ascultă și muzică la patefon. Iată, există în orașul Chișinău așa locuri, așa oameni care au o relație specială cu animalele părăsite, animalele aruncate la gunoi, animalele căzute din copac și iată că în această seară, eu, deja vedeți cam cine se află aici, vreau să o dați într-un prim plan. Care niște ochi? Uite, asta e femeia, e Lolea, de ce zic? Că se întoarce 360 de grade, ea pe unde te întorci tu? Dacă faci vreun pas greșit, ea te urmărește. Ce ochi frumoși are și prietenul cel mai bun al Lolei, Alexandru, salut, bine ai venit la noi! Mulțumim, prietenă, prietenă! Bravo ție pentru loc, eu am fost în acel loc, la agenție, și nu știam că, de fapt, sunt alte viețuitoare în afară de oameni. Este o frică a oamenilor atunci când intră pentru prima dată și o văd? Вообще, da. Все понимают, что это хищник, и первое впечатление – это само здание, потом они заходят в кабинет, сам кабинет, у нас он очень ретро, очень старые там картины, такая специфическая обстановка, и они не сразу замечают Лёлю, и она обычно сидит либо сзади меня, либо где-то наверху, и это вот они рассматривают картины, и когда видят, и у них стопор, они не понимают, она живая, не живая, и сразу, я говорю, да, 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 это сова, это та самая Лёля, потому что многие следят за Инстаграмом моим, за Фейсбуком. И она как бы максимально спокойная, она всех рада видеть, многие фотографируют ее, с ней фотографируются. Да вот, а кому я сегун флантене? Я и феричита урну пря. Чем сям наста? Коммуникаша? Нет, она просто чистит себя, она очень чистоплотная. Вот момент чистоплотности в том, что когда они маленькие, они всегда ходят в туалет, вот гнездышко, и на край становятся,
И поэтому они падают. И люди находят, спасают от кошек, от собак, сразу пишут или звонят мне. И как бы я уже забираю детей в студию, я учу летать, и они вот потом мы их... Вот ушастая, она такая максимально большая, в кодры, с плюшкой либо сыч, они вот такие вот маленькие. Это вот в долину роз. Будете гулять, либо тут на Камсике, и будете слышать «у-у». Это значит, мой ребенок там где-то летает. Ребенок, pentru că pe bune tu îi tratezi ca și pe copiii tăi, câte păsări din această clasă ai reușit să salvezi? Я не считал, это очень сложно, потому что этим я занимаюсь уже, наверное, лет 5-4 года, 5 лет. И каждую весну около 20-30 сов через меня проходят, которые болеют. Я везу в зоопарк, там люди разбираются, и мы сразу даем в карантинную зону и так далее. Которые не болеют, они просто маленькие. Это значит, нужно подождать, пока перья, у них будет перемена перьев. Я специальное питание, потому что им в этот момент нужны хрящики, нужны перья, специфическое питание. Учу летать, и я... Как мы им ведь сборы? На палец. Ну, можешь ли я что нужно сделать? Ну, могу. Нет, обычно это на палец. Они все у меня знают команды на палец. И создавать им иллюзию невесомости. И всегда поддерживать. У них они понимают, что для чего нужны крылья, как они работают. И я когда уверен, что он пролетает вот так вот вокруг ребят, в свою комнату, через всю студию, значит, тогда, это спустя 2 месяца, пора отпускать ребенка на волю. И... Да не тебе дуаре инима, не тебе жале, когда ле лаши са сборе? Болит, но так для них будет лучше, потому что, как бы, понимаете, вот он обычно попадает, это пух и голова. Все. И у них вот как бриджи, пух. И это вот смешные, они вот так бегают по студии. И когда я отпускаю, это уже взрослая сова. И, ну, я понимаю, там им будет лучше. Это Лёля, она попала, она вообще с Бельц и попала ко мне. Я поехал за ней, там, в 12, по-моему, ночью выехал. Я увидел пост в Фейсбуке и забрал. И вот она, Клюва, они живут у меня все время в студии. Первая сова, это я просто картинки в интернете постил, потому что мне нравится. Люди увидели, нашли, там было, она взрослая была, перебито крыло. Просто позвонили в дверь, говорят, на. Ну, те же нравятся, и я не знаю, как делать, что делать. Я сразу стал читать очень много, вправил. Так вот, она у меня за городом живет, на улице, в вольере. Она улетает и прилетает. То есть она охотится и далеко не улетает, она привыкла. Я думал, она зиму переживет у меня, я ее отпущу, поэтому... Vreau să știu, bufnițele au picioare lungi sau scurte? Că a fost o poză virală pe internet, vreau să vă arătăm și vouă celor de acasă. De fapt, care e adevărul? На самом деле здесь слишком удлинили, у них что-то среднее. У них нормальные лапы, у них уши это как жабры, потому что вот все удивляются, они думают, что вот эти вот наверху, а это просто для эхолокации. И у них обычно много пуха на колен, на ножках, и это как бриджи. И вот они очень часто бегают по полу, поднимают крылья, и это вот такая вот, как маленький ребенок. Сунтхайош, уйте, че мананка еле? А вот это самый такой момент щепетильный, потому что все воспринимают сову, это через мой инстаграм, это фотография, вот Лёля здесь, это очень милая сторона, это мы целуемся очень часто, снимаем видео, но это одна сторона. Вторая – это питание, это цыплята, это мышата, это новорожденные, обязательно новорожденные крысята, у которых не сформировался скелет. Это специфическое питание, она должна находиться максимально в естественных условиях. И у нее комната даже оборудована под имитация, то есть там настоящие ветки, там имитация, знаете, есть трава такая искусственная. То есть вот это все у нее должно быть как на воле. И это не очень красивая, не очень эстетичная и очень приятная сторона, но она важнее всего. И люди, когда многие пишут, что хотят тоже сову, они не понимают просто, о чем они говорят. Да, adică, ну e o joacă. Da, sunt păsări de pradă, ele mănâncă carne, chestii, trebuie să spălați, pe urmă trebuie să intrați pe acolo, așa că mai bine vă uitați numai pe Instagramul lui, vedeți cât e de frumos asta dintr-o parte. Am înțeles că e destul de costisitor.
Вообще, да. Ну, то, как бы только сова нет. У меня просто их... Ай-яй, мульти около. Да, у нас, я не знаю, мне нужно пристраивать к студии четвертый этаж. Есть еще и подвал, потому что у нас две кошки. Одна, они у меня все с улицы. Два попугая, две совы, собака. И мы очень часто практикуем, когда мы находим даже кошечку, мы ее забираем, мы ее купаем, проглистовка, все процедуры, мы ее фотографируем, как бы креативная студия, креативно фотографируем и находим семью. То есть есть те, которые постоянно живут, и это ну, около 4-5 тысяч лей в месяц. Да, Вова, мы романитим с лукрац. Здесь такой нюанс. У нас в студии условия как дома. И у нас нет нормированного графика. То есть ребята уходят и в 10 вечера, и в 9, и в 11. Очень часто, если будете следить за моим инстаграмом, в сторис там в час, в 2 ночи мы еще в студии. И мы либо фильмы смотрим, либо у нас брейнсторминг. И вот тогда уделяет каждый внимание своему любимцу, потому что вот сова, это я, собака, допустим, там у нас моушен-дизайнер Мария, вот она с ней, попугай выбрали дизайнера UX, то есть это Яна, вот они прямо, там, она говорит Клара, а та такая, да, это мило. Вовесь între. Iată exemplu tinerilor creativi care rămân în Moldova, își creează mediul în care să creeze și lucrează și mai au grijă și de animalele care din păcate nu au avut noroc, fie au fost aruncate, fie erau pur și simplu vagabandau pe stradă. Bravo ție, spor la muncă, inspirație și puteți să urmăriți și pe ea pe Instagram. Care cont și ea pe Instagram? Eu deja i-am dat un tag.